Хотите узнать, как применить звуковые эффекты к своему сюжету? Этот ролик как раз об этом. Поехали! Заходим в iMovie, выбираем проекты, нажимаем на плюсик «Новый проект». Загружаем то видео, которое нам нужно. Для этого в меню iMovie в закладку «Файл» заходим, выбираем «Импорт файла», выбираем его. Внизу у нас «Импортировать файл». И он появляется у нас в iMovie. Выделяем данный файл. И нажимаем на плюс, чтобы переместить его на рабочий стол. И будем работать с этим файлом. Что мы делаем дальше? Далее мы выделяем этот файл и через правую кнопку мыши в данном местном меню выбираем «Отделить звук». Делаем это для того, чтобы все уличные шумы убрать. Выделяем эту полоску со звуком и удалить ее. На это место будем помещать наши звуковые эффекты. Далее в верхнем меню выбираем «Аудио», слева выбираем «Эффекты» и смотрим, какие эффекты нам подходят. Можно их попробовать, послушать, пофантазировать. Я выбрала атмосферные эффекты и автомобильный занос. С ними я и буду работать. Выделяем выбранную нами дорожку, зажимаем левой кнопкой мыши и перемещаем ее на рабочее поле. Итак, все выбранные нами звуковые дорожки. Где и как их разместить, зависит от вашего сюжета. Использовать дорожку можно целиком, можно какой-то отдельный кусочек. Выделяем эту дорожку и левой кнопкой мыши делаем ее меньше, больше, как нам нужно. Если возникает необходимость убрать часть дорожки звуковой в ее середине, кликаем на эту дорожку 2 раза и выделяем ту область, которую хотим удалить. Дальше правой кнопкой мыши вызываем местное меню, нажимаем на «Удалить». Подтягиваем остальной кусочек сюда поближе, чтобы все было у нас логично. И вот что, собственно говоря, у меня получилось. Смотрите. Живите интересно и творческих вам удач!